Всем привет, ребята, с вами снова я, Дайфан. Сегодня мы будем играть в дуэль в Chicken Gun. Извините, что будет так громко, потому что сейчас идет 10 против 10. Игра пока что у нас началась. Так, я снова сразу же сдох. Тут какой-то чел убивает всех. Свиньи осталось только 2. На что же 2? Так, я думаю, он не читер, он просто залагал, и он скоро выйдет из сервера, и мы можем победить. Не знаю, почему этот Польша нас убил, но, видимо, он долбай. Ё-моё, что происходит? Ё-моё, ребята, тут какой-то не знаю, что бегает. Иди нафиг, не бегай рядом со мной. Так, ребята, опять как я умер-то? На двери, я не хочу умереть. Так, Польша, так тебе и надо. Но если это был Польша, я бы его так не обзывал. Ведь там же картошечка. Жареный картофель. Я сейчас могу крикнуть. Так что, смотрите. Еще. Немного можете меньше говорить, я снимаю видео. Окей? Да ты заеб... Ну это невозможно, блин. Польша, ты надо... Польша, блин. Б тебе. Ты не П, а Б. Больше ты, больше. Большое пени. Да. Пингвинушка, Кавасаки, Кавасаки. Смешные ники в Chicken Gun. Халу, буш. Быстренько. Да, блин. Тут просто невозможно. Тут просто хочешь обзываться. Невозможно это. Почему Польша такой долба? Ну тут прям невозможно. Тут, по-моему, любой хочет обзываться. Ведь Польша уже заеб. Слава богу, что он вышел. Так, Лиса, Падре Балансу, Пингвин, вашу Фади. Наконец-то он ушел, хорошо. Хорошо, так хорошо. Прям круто таким образом. Ладно, банан, я не буду банан. Да, отстаньте вы от меня, я снимаю видео. Игра до 5. 4-3. Ну не знаю, ребята, мне ливать с сервера или ждать, пока свиньи все выйдут. Оставшиеся 3 свиньи. О, они убивают друг друга, значит это хороший шанс. Сержант Контр. Мы победили. Наша победа. Да, я согласен. Банан это витамин. Хотя я не знаю. Робот 3, 2. Так, ладно, ребята. Видео наш уже заканчивается. Третья часть выйдет в ту же минуту. С вами снова я был Дайфан. Всем хорошего настроения. Всем желаю хорошего настроения. Всем пока-пока.